сидят кружком там, что-то делают. А что делают? Сидят, чего-то ждут. Шашлык ждут, а он что-то не там жарится, где надо. Там совсем углей нету. И так начинается передача в мире животных. Вот, вот животные, видите? Кукушка обыкновенная. Да. Наблюдается только в этой местности. Как там по этому, по-латински-то? Кукушка с... Лисинки есть наши. Кукушка с... О, это самый главный у нас пернатый. О, полетел, полетел. Человек это обезьяна пришла. А вообще-то это, не знаю почему Вот сказали, что... люди, если вы забыли кружки, то вот Дядя Женя на берегу шелестает. всегда найдется пару бутылок, а то и много. Да, обрежете, нормально. Это пофиг. Можете даже не мыть, Вначале черный. так вкусней. С привкусом победы. Так. Но почему у нас шашлык, почему-то не там. Ау. Новый способ жарения шашлыка. А вот пернатый нас прилетел опять. прибежала. Ладно. Она порывается стыдить у нас. Ну, мы покажем, как жарятся шашлыки. Но я думаю, мы не дождемся этого. Мастер-класс от дедули. Да, папулька? Да, это новый способ. Вялится. Будет очень вкусно. Вкусно? Шнурой. Ну, не дали дожарить. Я в тебя верю. Тут жарится. Вот такой импровизированный у нас, как он называется-то? Мангал. О, забыл. Красота. И Вот что ты его вкусно. на грудь не повесил? Потом повесим. А эти там свой костер мутят. Пожарники. Не сглазьте, пожалуйста. Я только его разогрею. Ага, ага. О, как хрустит прям. Вкусно. Давай ты будешь постоянно так Я хлыщу зачем? Хлебом. М. плачешь, ну не плакай, ну в следующий раз получится. Там крокодили слезки. Да. Кто-то. Подумаешь, с первого раза никогда не Да, сначала вонь, потом только огонь. А что ты его со спины снимаешь? Я не его, я Настю. О, ты меня снимаешь? Полилась, да? Конечно. А вон наш воробей опять куда-то полетел. Лиса ускакала. Че? Нет, ты не снимаешь. Приятного ты аппетита. в каком стыде? Или ты снимаешь, как Вот баба. этот кусочек хороший. Ну. Вкусный. Можно к вашему очагу? Нет, не здоровьем. И целой печенкой. Вот, ей. Угу. Получил. Это мы сушим, понял? Это, видите, по-научному, блин, жгет костер. Как это называется? Это Надья? будет желание. Только маленькая надья. Загадывай желание, бросай монету. Ну, березы просто ломать не хочется большие. Вот такие вот он ломал. Ну, мало наломал. Сил не хватило. Вот, видите? Вот так вот как-то. Смотрится неплохо. Да, это сказала Настя, у которой с Настей. Настя, у И нас. Жека, который из Жека. Да, Жека у нас всегда есть Жека. Не надо мне из Джек, я там не работал ни разу. Ну, будешь? Нет. Какие ваши годы? Здорово. У меня сейчас слезы забелеют. Если ищете, то- А, да, он красота. Еще буквально 15 минут. Тут у нас озеро. На нашу лесу посмотри скорее. А вон наша леса, если вам видно. Что там делает, непонятно. Хочет на дерево залезть и взлететь, но не получается. Какую моську делать? Рожденный ползать, летать не может.
Конечно, пойду рыбку. Далеко там, я говорю, ему надо подойти туда поближе, а он все, блин. Да там на камере видно, она хорошо... Не, она наоборот отдаляет. Так, вот, видите? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Бензин сливает. Весь бензин слило у меня. На чем поедем? А тут у нас отдельные шашлыки жарятся. Новым способом. Мы вам потом покажем. Ну, Это содержимого. наш лагерь. Сейчас. Птички поют по-весеннему. Здорово. Красота. Вон наша птичка тоже весенняя. Что он там делает? Гнездо вьет, наверное. Вы из чих будете? Каких пород птиц? Да. Не точно. Рожденный ползать, летать не может, но гнездо может свить. Вот как она. Вот она как. Крупным планом, пожалуйста. Синичка вроде. Другого какого-то краса. Не надо. Слазь, то свалишься. Разобьешься. Вон там сидит. Не надо, упадешь. Хватит летать и гнезда давить. Пошли домой. Сидят. Балдеет. Вот там красота. Дымок по лесу так стелится. Птички вон там в лесу поют. Весна пришла. Опять куда-то пошла. Сейчас где-нибудь опять гнездо начнет вить. Глаз да глаз нужен. Шашлычки. Там он еще только положенная партия. Так странно снимает. Классно. Самое главное, что шашлык один и все. И мои ножки. Одну ногу. И пол Жеки. Жопу же. Головы нету у него. Куда-то Один у дело. нас трудоголик. Да ладно, О, ставит, блин. да, посмотрите. Вообще работает. Какое девушка, бревно молодец. принесла. А Надя слушает и ест. Шашлык. Я ем шашлык. Сырой наел. Ну, я бы не сказал, что горячее, то не сырое. Улыбочку. Ой, ой, прелесть какая. Чего ты нас снимаешь тихую? Да, говорю, дров наготовили на неделю. Неделю здесь будем. У нас все мандариновое. Сок, мандаринки, шашлыки. Ты что, он из машины взял совок? Настя объелась, не может встать. Вот эти пиздюли дам. А я, что снимаешь-то, блин? Так что не ешьте много. Это вредно. Где-то... Ладно, включусь, когда встанет. Снимает, блин. Это будет долго, наверное. О, встал. А я чуть не отключился. О, пошла. Я знаю, куда она пошла.
Вон туда. Сюда. Тоже гнездо видеть. Дай мне в туалет сходить. Ну вот, всем рассказала, куда ты пошла. Только намекала, а ты уже... Я сюда, потом сюда. А Жека там свой шашлык жарит. Он его не просто хочет жареный, он его хочет копченый. Ходишь, Настя. Ну, чтоб с хрустиком Вот ты такой. зря ходишь. Ладно. Такая красота. Бежит ручей, журчит ручей. Рыбы не вижу. Ой. О. Классно. Птички поют где-то там. Ну, вот тут вот такая вот. Там журчит. Летом тут красиво. Слышите, какой приятный звук. Весна. Весна. Где-то там. Классно. Весна пришла. Ура, ура. Я сама хотела открыть. Почему сама хотела? Ну-ка ложись. Сейчас холод, блин, нам несешь туда машину. Я тебе Что ты что, вылазишь? Ты- Ты сказала, хотел заснять, встала, когда полежать ты на лежишь, а ты встала. Все, не буду тебя больше снимать. Захочешь вообще. Я спать. Вот так вот. Выгнал. Но вы вон посмотрите туда. Ням-ням. Как она его ест, да? Ой, я ж подавилась, бедненькая. А вот сюда посмотрите. Вот так речки просыпается в зимней спячки. Сначала так вот красиво. Это, конечно, не река, ручеек. Ну, все равно красиво. Ветки кругом. Там вот мы остановились. О, какие промоины. Да, на ту сторону теперь не перейдешь. Горы, березки. Красота вообще. О.
Привет. Хватит. Тихо. Дед, ты что, снимаешь? Нет. Снимайте такое. Снимайте, чем Разошелся. я сейчас тебе воткну. Сегодня у нас будет пионерский костер. Вот такой вот. Сейчас будет мясо. Посмотрите на это личико. Работы негде, где закатывать далеко. Это птичка, которая гнездышко вбила. Да ты нормально детей заморала уже. Вообще-то ты сидишь, и поэтому они у тебя Да, грязные. конечно, сижу, и они мне грязные. Да. Дров мы на неделю заготовили. Сейчас будем все это сжигать. Ну ладно. Давай, давай. Продолжайте это дело. Какой дед в позе. Они все равно не горят. Сейчас загорятся. Они только дымят. Какие твои годы? Загорятся. Ну что, бабушка в машине? Идем сюда? Искры ждем. Из искры возгорится пламя. Но искры нет, а пламя тем более. Один дым. Ну, как говорится, сначала вонь, потом огонь. Но вонь долго уже идет, а огня так и не видим. Он долго будет разгораться. Да какой долго, вы просто не умеете ждать. Долго. Вы просто ленивые. Да. Спасибо. Давай, давай. Ну. Сейчас будет просто пожар, и я поэтому выключу. Тебе помогаю. Ну его нафиг. Делаешь ты чего? Да Что, ты что, что ли? Уставшие. Все уставшие. Там у нас все самое себе не надо, когда я стою. Вот так вот. Хочется быть прыгучим. А вроде отдыхаем. Да. Свежий воздух. Здорово. Где-то далеко-далеко птички тут поют. Да, птички чирикают. Ну тут вот такая вот речка. Ох. Фидер сюда закинуть, что ли? Чё? Да, кстати, птички раньше громче кричали, сейчас что-то притихли. У нас вот птичка. А там пожар, там танцы у огня. Ну-ка. Там-там. деревья. Да. Сними, пожалуйста. Сними. Снимаем. Ой, Можешь еще вот так голову снять? Дед, ты куда? подожди. Вот видишь, Давай, дед, давай. следы цивилизации. Вот так вот не надо никогда делать. Понимаешь? Я могу сюда. Все гадость. Вот там. Ну. Даже здесь вроде бы речка далеко, а мусорит. Да не снимаю я тебя. Мы снимаем озеро. Есть ли здесь рыба? Нету. Ой, Нет. рыбы здесь нет. Да, она глубокая. И холодная. Не плещется и икру не метает. Посмотрите на эту поленницу. Она горит, между прочим. Где-то Года там не внутри. пройдет, она Ты загорится. просто не видишь, понял? Это все скрытая система. Да, от У нас, посторонних. у нас Apple это, диагностика, понимаешь? Пока полтергейст не прилетит, он не загорит. Какой полтергейст? Ну. А вот это Настя. О, вообще хорошо. Ну эту птичку вы знаете. А этого орла. А
что это я, значит, Настя, здесь Настя был на орел. Ну вы помните, какую сорожку он поймал. Понятно, поэтому. Ну и все. Ой, вы слышали? Мусор пакетик. Это у нас вот. Он валяется. Это мы сейчас сожгем. До... Люба, не смотри, аккуратно, там хлеб, видишь. Люба, В общем, дым. Люба, во-первых, там хлеб, во-первых, угли горячие, а во-вторых, блин, Вот. А хлеб всему голова, если что. Понимаешь, вот это вот голова, всему хлеб. Ой, наоборот. Ну, ладно. Вот. Такой костер. Да. Ты сейчас это... Надеемся, к вечеру разгорится. Смотри, вот, ну, Может быть, Люба. даже нет. совок сожгешь, говорю. Тётя немножко надут. Бурундук он сидит. К нам в гости пришел. Ну зачем? Не надо. Пусть сидит. Он уже смотрит на него, говорит, кто это там обошел меня кругом. Вон он. Ниже спустился. Вот он. Вот он. Блин, вот он. Ой, блин, вот он маленький. Вот он маленький. Маленький. Забежал. Он дрожит. Не надо его пугать. Пусть. Отойди подальше, Вот он. Опа. Красавец. Сейчас утонет. Все, не надо. Пусть бежит. Куда фига туда? Ну, посмотрите на это трио. Они греются у огня. Но огня нету, один дым. Но они греются. Или коптятся. Непонятно. Да. Это пар, это вода. Вода просто. Да. Костра мы, наверное, не увидим сегодня. Но дыма много. Тут всякого разного. Даже зеленый. Так. Это Настя пришла. У Насти снасти есть. Вы помните. У Насти уже ничего нет. О, эта птичка-невеличка решила закоптиться. Гнездо свила и прибежала к нам сюда почирикать. О, опять побежала. Ты ко мне наклоняешься, теперь он на меня будет дуть. Я не знаю, что. На них, в общем, дует что-то. Огня нету, вон. Торчнула. Не вижу я огня, какие-то только там искры Камер не фокусирует. маленькие. А птички там вон поют. Вот у нас тоже гнездушко спило. Сидит там, грустная что-то. Устала. А эти все костер разжигает. Так и не разжигут. Чувствую, надо домой ехать, чтобы там согреться. Да. Тут один дым. И такие кучерявые. Не, да он брови подпалил. Ну посмотри. Это ж классно. Смотри, видишь, костер горит. Надо просто ножичком соскоблить и все, и нормально будет. Так, снять. Классно. Вот он костер, видишь, горит. Да неужели, А блин? ты, блин, говоришь, нету костра, нету. Я вижу, что он только дымит. Да ты Ой, это не тепло. Ага. Ты ниже наклонись с камерой вместе. Я вот пойду сейчас ручей сниму. Это будет классно. Наверное. Ну, короче, тут одна вонь. Огня не видно. Как это огня не видно? Ты что? Смотрите, они уже задохнулись уже. Я запах их сосуд. О, вижу, тут закартавил аж от дыма. Бухал, тянулся. Мама, не Настя плачет. Это дым. Она уронила в ту речку мячик, а мы так его и не догнали. Вот видите, просто рыдает. У нее депрессия. Какая разница, он туда начнет дуть? Да не начнет. Я же говорю, от вашего костра одна вонь. Огня совсем не видно. Вот мой костер горел, так горел. Молодежь.
Не знаю, чё, какие дрова-то ложить. А, ты меня прижгла, получается, да? Твоей О, палочкой горячей. птичка прилетела. С палочкой. Ты же не можешь. Ой, бомб, спасибо тебе. У них какие-то там дырочки. О, классная дырочка. Походная, так сказать. Обычно. Обычно походная. Люба, не палкой меня. Не пал. Не трогай меня палкой. Обычно такие дырочки бывают большими. Ну подойди, встань, постои просто около него. Да прыгай, Люба. О, вот это тяжелая артиллерия пошла. Ее просто с края положить, да и все. Ладно, да. Люба, у Насти. Вот это. Тянчик наш. Это лиса, блин, а не птенчик. Нет, это птенчик. Настя, Гляньте, какой у нас костер. Вау. Жуть. кофта не замерзла в уроке? Костра нет, да? Как это нет, есть? Фу, ну не дербать. Там даже короедов нету. Потому что Хватит! они давно уже утонули. Да все, я молчу. Ну как вы думаете, когда это все разгорится? Я тебе история. Ну, теперь жарко. Да, сейчас подожди, блядь. Костер у нас, костер у нас немножко. Надо монопод, а мне его нет. С руки что, нельзя показать? Что здесь? Можно? Вот. Так вот это. Не знаю. Любочка, там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть. Говоришь? Иди сюда, подальше. Иди сюда. Иди сюда, Люба, вставай. Ну, наконец-то, через 10 тысяч лет у нас разгорелся костер. Ого, какой. Мы дожили до этого. Ну, Валера хотел к концу, как говорится, выхода на Ну, природу. посмотрите на эту Костер красоту. большой. Вот, с Женькой раскочегарили. Или Женька раскочегарил. Вот даже эта птичка приземлилась у нашего костра. Ага. И больше никуда не хочет улетать. Замерзла пташка. Нигде ведь гнездышко не хочет больше. Все, она устала. Она уже червячка ест. Она червячка замаривает. А костер береста сгорела, и он начал дымить. Ну. А у нас вот. Вкусненькая такая штука. Азмарот, это ближе, что ты? Надо шире. Дальше! Десна спрячь. А ты близко сильно, так нечестно. Давай, ну шире. Ну давай. Ручки взял. Сейчас Все, подарок. давай. Ну я тоже не попал. Она тоже не попала, я не попал. Попал, не попал. Да не попал. Да, опасно так, слышишь. Это знаешь, если Ручник, да? Ты дал что делать? Попал. Папа, ты что делаешь там? Люба, не трогай с земли. ты хочешь? Ты А хочешь зубы у яички? тебя лишние, говорю. Ну-ка дайте яички Любе. Она тоже хочет. Дайте ей. Люба, лови. Что она с земли должна поднимать? А что она себе Да она полезла поднимать. Давай, ну. Валера, она не хочет больше, Валера. Что, подожди. Давай. Видели такую забаву деревенскую? Они в рот куда дала. Не попадает, но надо Давай, ну. запихать. Ну, Тран. да зубы мои. Я тебе зубы выбьешь, блин, своими орешками? я тебе так выбил уже. Пару зубов вылетело. Я видел. В костер. Да надо просто... Говорят, что творят, а? О, Корот. птичка наша прилетела. Опять куда-то полетела. Не открою, Валь. Она говорит, я не открою. А ты, бабуль, откроешь? Так, короче, тут начался беспредел. Я выключаюсь. Когда мы приедем домой,
Если что, подождешь, пока я посмотрю котика Тома? Подождешь? Да. Потом отдам. Понятно? Так что, деточка, никуда деваться некуда тебе. Вот так вот мы отдыхаем. Такой у нас костер. Такая вот компашка. Костер будет 100 лет гореть. Давай все пробью. Ой, красота какая. Ой, даже здесь хорошо. Хочешь попрыгать, вон встань, да пойди попрыгай, походи. И там на телефон, Я побегаю. там мотоблок. Не брошенный. Ты беги куда-нибудь в одну сторону. Я тебя не снимать не буду. То, что ты бегаешь неправильно. А, вот костер у нас правильно. О, А что там? Пешко вот тут вот. Пешко уже ниже опустилось. Пешком, о, пешком. Пешком можно туда. Пешком можно туда съехать. у всех прекрасное настроение. Все счастливы. Наш пернатый куда-то полетел. Далеко, Егор, не беги. Я тебя снять не смогу. Я тебя не вижу. Иди сюда. Дым. Да, конечно, теперь ее не вернешь. МЧС надо вызывать. Да была такая. Медведей не боится. Ай, пошел я за ней. Ой, какие классные щепки. Ты что сюда забралась-то? Пошли домой. Блин, с ног сбился, ее искал. Ну да, там что? Тайга там. Я не знаю, что это. Пошли посмотрим. Пошли домой. Завела, блин, в самую тайгу. Что там? Кошмар. Ладно, я сама пойду. Иди, а то сейчас опять убежишь. Искать тебя придется. Я сама. Сама иду машину. Ага. Найдешь, что ты кричала-то? Ну, такая вот. Глаз да глаз. Их просто из-за того, что у них мелкие цветочки, вот эти вот, поэтому их называли фиалками. Все. Бабушка, давай зайдем Я на покажем всех наши обиделся. цветы. Жень, ну что ты обижен? Валера, а ты не помнишь цветы? Помнишь, их всегда на ночь садили, они ночью распускались, и от них издавался такой аромат. Они меленькие, что Она такие-то говорит, что самые. ноготки называются. Какие-то Тихо. там, блин. Мы садили, но я не помню. Не помнишь, я тоже не могу вспомнить. Но я их посажу здесь. Да вот именно, как так? Она сама мне говорила, что фиалки Я называются. не хочу никуда ходить, я вон Что тут не встала. похожи на фиалки. Пограном. Не будут же ноготками называть. Пограном. Да ну, блин, Все, Жень, Притухни ты уже. а. ну просто меня подставили просто. Жень, тебе не подстали, просто, может быть, их по-простому назвали фиалками, потому что Ну. они мелкие цветы. А на самом Эти деле они цветы, блин, по-научному посадил. называются по-другому. Мама сказала, какие-то там ноготки, что-то там, как-то, короче, что-то такое, с копейками что-то там. Ну, точно не помню, говорит. Ну ладно. Но факт в том, что мы их каждый год ставим. Я у мамы спрошу и покажу их вдоль дорожки. Я не пойду никуда.
Уже никто Нет? никуда не Если хочет я до идти. дома не вспомню, как они называются, то я Нет, уверена, ну что факт в том, спрошу. что я их просто возьму, то вот так вот приеду домой сейчас в воскресенье. У мамы семена возьму и посажу их вдоль дорожки по городу. И вот прям они так вкусно пахнут, прям вот так вот, да. Я знаю, Будем нюхать. В колесах вот этих вот посажу и все. они видно, духовный цвет. Мои любимые цветы, ё-моё. Да. Все, мы уезжаем, господа. Птички поют. Уезжать не хочется. Так вот костер раздербанили. Тут вроде травы нет. Никуда не сгорит. Потухнет просто и все. Птички поют. Солнце садится. Ой, как здорово. Птички. Птички. Не знаю, слышите ли вы, нет. Птички поют. По-весеннему скоро весна. Ладно, всем пока.